Получилось так, что во дворе вашего дома стоит этот автомобиль. Ну попросили у бати, батя и взял. Где взял? Что взял? Ну машину они привезли, говорят, и заволкли сюда. А кто заволок? Ну те вот эти, что тут Саша вот этот. То есть они, они вас знакомы, эти люди? Да нет, мы не знаем. Мы только узнали, что вот, он живет с этой. С... То, есть, Аленой. то есть вы предоставили только лишь двор, да? Да. Угу, поняла. Спасибо. Водитель эвакуатора. Вот. Диспетчер вызвал меня по телефону что позвонил хозяин, стоит машина, автомобиль, газель, без заднего моста в Шевченково, на дороге. Я приехал туда, перезвонил диспетчеру, диспетчер соединяется с хозяином, который представился хозяином, вот, чтобы газель эту взять и привезти в Погорелово. Он встретит меня здесь. Вот я привез по телефону, он командовал, куда ехать. Я приехал, он встретил меня здесь, показал, куда выгрузить. Выгрузил, он со мной рассчитался за эвакуацию, и я уехал. У меня сломался задний мост, я снял, отдал на ремонт. А сегодня полиция поехал, поехал получили. Мост привез обратно поставить, чтобы забрать машину. А машины же на месте не было. Что мы сотрудники гаишники вызвали, они приехали и нашли, кто как, притащили, каком машинам. Поехали, мы ее забрали, приехали. Он нам показал, каком во двор он выгрузил эту машину. Принесение службы на автодороге М-14 около села Шученкова к нам обратился гражданин с просьбой заявления о угоне транспортного средства автомобиля ГАЗ. Принято оперативно-розыскными мерами, автомобиль ГАЗ был обнаружен во дворе жилого дома села погодьмешково